Здравствуйте, гости моего канала. Большую популярность в лечении кашля имеет место именно черная редька с добавлением меда. Черная редька уничтожает все болезнетворные организмы и повышает сопротивляемость к их дальнейшему проявлению. А мед оказывает противовоспалительное, антибактериальное, иммуностимулирующее и общеукрепляющее действие. И кроме того, мед способствует усиленной выработке слюны и слизи, что помогает размягчить и вывести мокроту. А в сочетании эти два продукта усиливают действие друг друга. А сейчас я приведу вам доступные простые варианты рецепта приготовления этого целебного лекарства от кашля. Для первого варианта нам нужно будет взять сам корнеплод черной редьки, хорошо промытый, и затем ножом отрезать верхушку редьки так, чтобы получилось подобие крышки. Вырезать сердцевину, образуя бочонок. Это удобно сделать чайной ложкой. Мякоть не выбрасывайте. Ее можно добавить или в салат, или также перемешать с медом. В отдельной посуде для образования дополнительного сока от кашля. Теперь внутрь нашего бочонка нужно добавить мед. Мед можно использовать любой по вашему желанию и вкусу. Теперь сверху прикрываем нашей изготовленной крышечкой и далее редьку убираем настаиваться на 12 часов в затемненное место при комнатной температуре. И спустя это время внутри редьки образуется большое количество медово-редичного сока. Принимать этот сок можно и нужно не менее 6 раз в день по 1 столовой ложке до еды. А если у кого есть заболевание желудочно-кишечного характера, то принимать через 30 минут после принятия пищи. Период лечения не должен превышать 3 недель. После использования всего сока корнеплод можно повторно заполнить медом для получения новой порции сока. При другом способе редьку можно просто очистить от кожуры, затем ее мелко нарезать или натереть на крупной терке и поместить в какую-нибудь емкость. Добавить мед. Перемешать и прикрыть слегка, и также убрать затемненное место на 12 часов. После чего процедить через сито полученный сок и его также хранить в холодильнике до 2-3 дней. Правила приема такие же, как в первом способе. И еще одно важное замечание, что если у кого аллергия на мед, то можно заменить его сахарным песком. Детям младше 3 лет также можно давать сок редьки только с сахарным песком, начиная с нескольких капель, разводя их в воде или в чае, только после еды. А старше 3 лет допустимо с медом и начиная с 1 чайной ложки, разделив количество чайной ложки на сутки. Сок редьки можно держать в самой редьке до его использования. Или также можно перелить ее в отдельную емкость и хранить в холодильнике до 2-3 дней. А саму редьку заполнить новой порцией меда вторично. Друзья, если вам понравилось мое видео, то мне будет приятно, а вам не трудно, оценить его своим лайком и подписаться на мой канал, чтобы не пропускать мои новые видео. Всем крепкого здоровья и до новых встреч на моем канале.